Всем привет! С вами Сибирский регион. Погоды никакой. Занимаемся копчением рыбки. На улице ветер каждый день. Ветер, ветер, ветер. Огонь не развести. Я вот решил сделать вот так вот. Взял плиточку. Китайская плиточка. Газовая. Вот. Занес ее под навесик. Ставлю на нее мангальчик. Мангальчик ставлю. Так. Залаживаю его. В мерах пожарной безопасности. Самое интересное, что мне понравилось, практически нету дыма. Еще специально поставил, залаживаю листвячка. Нет у меня этой ольхи никакой. Раньше коптил листвячком, всегда нормально получалось. Есть лиственничные тоже опилочки. Немного коптишь, горечи ничего никакой, ничего не происходит. Нормально все получается. Так, вот все это залаживаем. Самое главное, этим способом можно коптить на веранде, на террасе, хоть где. Но я вообще поставил плитку на землю. Ни тротуар, ни какой, никуда, никакие доски не подлаживал. Вообще, все безопасненько. Так что первый ряд 5 карасей влазит. Ставим вторую решетку. Сюда тоже 5 карасей в развернутом виде их ложу. Они быстрее намного скоптятся. И на костре жару будет немного, поэтому это все произойдет быстрее. Все, 5 карасиков. Так вот. Включаю плиту. Все, включил ее. Все, горит. Все это дело сейчас закрываем. И я уже делал одну. Раз уже сделал. Короче, у меня получилось. Все это процесс занял 20 минут. Так. Смотрим. Все, процесс пошел. Дымок появился. Греется. Практически ни дыма, ни огня, ничего нет. Тут вообще раньше выжидаешь, чтобы не было ветра, разжечь костерок в ограде, поставить коптильню. Потом этот костерок тушишь, угли убираешь, все это горит. Это вообще прикольно. Пробовал, вообще мне понравилось. Он обыкновенно под навесики, грубо говоря, можно было на верандочке поставить, аккуратно скоптить и все. Быстренько, вечерком раз, паечку. Считай, 10 карасиков за раз влазит. Куда их больше? Боись честно. Ладно, процесс идет, будем ждать. Рядом вон машина, все стоит, здесь мотособака. Без всякого опасения поставил ее и коптится. Процесс идет. Вот, практически готово уже скоро. Чуть-чуть осталось. Всем минут 5 еще осталось точно. Держим еще минут 5. Ну все, 20 минут прошло. Смотрим. Опа. Все, готово. Ага. Готово. Выключаем газ. Снимаем. Готово все. Вытаскиваем. Вот так вот. Опа. О, красота. Опа. Вот так вот. О.
Вот это вторая пайка. Вот это вот была первая пайка. Вот я за 40 минут, получается, заложил две пайки. Офигеть, ну это куда? Главное, ни дрова не таскавший, ничего не разжигая. Он там еще дымит. Можно еще немножко, да, еще есть рыба, можно положить. Вон сколько. Карасики вообще отличные получились. Классненькие, сейчас немножко обсохнут еще. Красота. Все, готовые. Вот так вот. Голь на выдумке хитра. Приспособься к чему хочешь. С пожароопасным периодом. Сейчас мы только у нас по громкоговорителю говорили. Пожароопасный период, не разжигайте костры и так далее. А мы вот так безопасненько. Ну все. К вечерней запарке на пиво. Рыбка готова. Все, всем пока.